Короче, такая ситуация. Ветер сильный. Вот, не поймем, что здесь происходит. Жерлицу понесло. Ну, думали, ветром опрокинуло. Вот, потом смотрим, жерлица то по ветру, то против ветра. И такая картина, короче, получается. Сама, короче, засеклась. И в лунку сама пробует зайтись. Ветром гоняет ее. Вот. Что-то где-то только что здесь же крутилась в лунке. Вот она. Подожди. Да вот, она уже засеклась. В лунку почти влазит сама. Да, все, конечно, было. Ну, такое впервой. Карандаш. Грамм 200-250.